Конечно, все голоса. Я же тебе говорю, что уже пора, вот у стайках весна начинается. У Соболевки пели после Благовещения «Ясного Коля», на стайках пели еще «Погуляйте, девочки», самое раннее, это что март месяц. «Погуляйте, погуляйте, мя не млада в дровы». На щёшинку не гукайте. А у нас это была вешня после обеда. Мы сейчас с царем, с Колем соберёмся. Какие мотивы, да? Какие мотивы? А? Не, у нас не так. У нас же не это. А я млада, Надёшенька, заручена. Подожди, какая-то интересная песня. Нет, так вы, подождите, вы смотрите-ка, чтобы я запомнил сразу. Нажмите я. Нежно, что сразу. Ну, а вы вот нажмите сейчас вот сразу. Погуляйте, девочки, погуляйте. Погуляйте, мя не млада, младёшеньку, не гукайте, а не гукайте. Мы вот так всё. А я млада, младёшенька, заручена, заручена. За молодого недоростка отдадю она, отдадю она. А не умеет недоросток лапти плести, лапти плести, обрывить, обуваться. Обуваться. Только умеет недоросток наругаться, наругаться. Поведу я недоростка в чистое поле, в чистое поле. Привяжу я недоростка к белой березе, к белой березе. А як будешь, березочка, распускаться, распускаться. На весь дух. Тады станет недоросток навучаться, навучаться. Лапти плесть, оборы вить, обуваться. Тады станет, как привяжешь березе. Вот это какая-то таранья. Да. У нас же самое. А тогда уже весна, начинается весна, тоже весна ранняя, начинается весна, проталки. И вот нединские люди, как только выгоняющие, даже не так, что труба пошла, а только выгоняющие мох, такие мох, но где скрючь. И вот «Кола лесо я ходила, с темным лесом говорила, а ты лес, ты мой лесочек, подыми-ка ветер в гору, а лес ветер, а лес ветер, ну нет, а лес ветер, летер, я забыл, поднял гору, и хмарочка наступила. Обратненько, мой родненький, когда моего двора ходишь, ко мне в гости не заходишь. Так-то дальше, такая весна, такая. Ранее. А тогда уже по садочку душа Маша ходила, с руководочкой рассадочку, все, что мы пели, эта песня. А тогда пришло лето. Тали, да, весеннее, летнее. Пригревало жаркое солнце к зеленому дубу. А вот дубу. Ты такую вот пригревало жаркое солнце. Ой, это хорошая песня. К зеленому дубу пригревало жар. Того, летнее. Ну, это раньше ж пели. К зеленому дубу. Автопатом по дубочку. Девка с паренечком. Та летняя. А тогда уже жнивенская. Як ты жнивенская так? Дрохла. Сам пеша по ромате жить ожать. Намечка моя, ай горе мне горе, родная моя. Ай, горе мне, горе. Значит, люлечку мне в поле тяжело. Этой
Выдавайте на голос. Выдавайте на голос. Здравствуйте. Кто это? Вы на голос давайте. Ну, я что сказала на голос? Ну, так вы сказали. Я слова, тоже... я слова не знаю, Саша. Я, Саша, я... не знаю, может, и не знаю. Мне поле тяжело, носить лёлечку. Мне поле тяжело, дочушка моя. Не удивайся в досаду, родная моя. Не удивайся в досаду, мамочка моя. Я и так не удаюся, родная моя. Я и так не удаюся, выйду же тажать. От ветру валюся, выйду же тажать. От ветру валюся. А ветер пыша, деревья колыша. Як то мой батька мне письма пишет. Вот это такая вот, жнивенская. А тогда уже дальше восемь... не знаешь? Ну, она так ну, вот, вся. А тогда уже восемьская песня. Ну, троху дальше это уже забыла. Ну, да. А уже такая восемьская? Ой, я не знаю. Серая зязёлечка и на усад. А наша начинали вообще у сидорки. Дай-ка я попробую, аж устал. Ну-ну. Так. Это же восемь, дальше. А серая зязёлечка у сады полетела. Это у вас, а у нас так окончается. Да. Это ну, у вас. Пей, пей. Да. Но мы тебе по двух троху. Не надо. Ой, я знаете, что я заварённый, я не могу мне что-то поделать. Да, да. А да, не, а да уже, я вот не могу сейчас высоко тянуть. Я сегодня... Ну, понятно, да. Кто ли, ну... А да уже меня таточка, да уже мой родненький. За кого не гоже? Да, за кого не гоже. Ой, нянешься. Ну, та такие последние, да, такие. Ну, такие мотила, да. Бывало, ты как гарканешь вот тут, твою самолёнки чутно. А что ты думаешь, что-то он притупил? Притупил, где я утром, я что-то рано встаю. Вы знаете, что я, это что я ты меня, сила, ты там еще приезжаешь. За... А так я уже тогда два раза побыл в больнице, уже. Я было позабывал, а что, Людка. Ну, тогда меня два раза скрутило. У меня же пролежи да, даже были. А что, лежал. Что ли-то? Не, уже год уже не был в больнице. Лето еще и за лето еще.